Мы едем в американский кемпинг. Мы уже позвонили 911. И тут начинается самое интересное. Короче, ребята, мы едем на американский кемпинг, мы едем в другой штат, мы едем из Теннесси, проезжаем Кентаки, едем в Иллиной. Там будут просто офигенно красивые леса. Вот, это что-то из «Холодного сердца» второй части. Вот, там вот эти скалы, там будет очень красивый кемпинг, дороги. Будем купаться, будем гриль, будет нереально круто. И в последний раз, когда я жил в палатке, где-то было на Алтае с семьей, не то чтобы я прям фанат палаток, вот, но мне ребята выделили отдельную палатку, поэтому я думаю, что это будет гораздо комфортнее. Вот, но я нереально рад. What the fuck are you saying? What are you saying? Что по месту для ног? Место, чтобы уже сесть и поставить палатки. Вот. Но тут непонятно, какие заняты и не заняты, поэтому мы сейчас выбираем. Вот место. Там вот стоит чей-то дом на колесах. Мы доехали. Ну просто благодать, да, честно. Сейчас, короче, будем вот это все чудо разбирать, потому что я не знаю, чего они там понабрали. Вот, ну очень сильно много всего. Ну, вещей нормально. Я правда не знаю, что там. Вот, но мы сейчас будем делать совершенно сумасшедший анбоксинг всего этого дела. Вот, мы, короче, приехали сюда на 2 дня. Надеюсь, что будет интересно. Воздух очень крутой, но так как мы приехали в штаты, которые севернее, тут уже видно, что прям осень. Потому что у нас Теннесси, еще пока что все зеленое, здесь уже, конечно, видно, что все гораздо желтее. Надеюсь, мы от нее не помрем. Вот тут электричество уже ребята что-то тут наделали. А? Сейчас будет проверка ванны. That's okay. It looks like college bathroom, to be honest. So все удобно, то есть нет вот этого вот прям ожидания жизни в пещере, то есть все есть, все круто, есть люди рядом, вот тут машинки какие-то ездят, вот поэтому, мне кажется, должно быть интересно. Вот, по крайней мере, сейчас мы будем очень жестко ставить палатку, 3 палатки получается, да, вот, собственно, я не знаю, как это будет, потому что, ну, это всегда сложно. You packed a boat. Well, I think that's very important thing to remember, no? Don't you think? No, there's so many things to remember. Here's your tent. Yeah, it's so cute. Oh, sorry. Моя маленькая. You got it. Ну, пока что-то непонятное происходит. Ну, руки же помнят. Я помню, я это делал не один раз, но все равно. It's crooked, so I can't do anything. Look at this. Look at my house. Did it fit? Ой, я надулся мой матрас. Вообще благодать. Короче, мы сейчас собираем, ходим ветки, потому что мы сходили обратно на базу. Вот, и там написано, что, во-первых, нельзя ломать никакие деревья, нельзя ничего срубать. Вот, ну, с одной стороны, кто нас видит? Вот, ну и еще плюс там стояли вот эти маленькие корзинки с уже готовыми дровами. $8 одна корзинка. Эта корзинка хватит на 2 костра, реально. Немножко чувствую себя как в сказке, блин. Вот прямо жду, что какой-нибудь медведь откуда вылезет. Но мы надеемся, что такого не будет. Good boy, look at you. Also, they don't care. In general. Посмотрите на запасы, правда. Тут еще вот, просто посмотрите. Я думаю, не пропадем. Короче, ребят, такие дела. Мы сейчас, ну, конечно, не полвеса вырубили, но нормальную уж кучку сделали. Вот. Ребята до сих пор очень сильно не понимают, что я говорю по-русски, вот поэтому они немножко так на меня смотрят. Yes? Defense for the cheese rocks. For free?
for free. That's right. Artem, do your parents watch your videos? Hi, Artem family. Всем привет. Whenever you like start recording, you're like, Hey guys, back again on my camping trip. My friends here, grilled cheese. It's like, hey guys, look at my grilled cheese on a great camping trip. You sound too like depressed. You're like a historian talking about the Holocaust. Sorry, guys. I will make it better next You just time. gotta be happy. I will be happy. Так спокойно, так тихо. Прям внутреннее умиротворение. Господи, какой я блогер, я не могу. Мне самому уж противно. This, we gotta do the same. No, you have to. Ребят, тут вообще нереально красиво, я просто не могу. Я каждое дерево фоткал, каждый камень. Это ненормально. Еще мне что-то прям посреди, ну вот, как обычно, в общем-то, вылезло. Прям между бровей. Не могу, это просто что-то с чем-то, господи. Мы не можем развести костер уже 5 раз. Ну все, это уже превращается в голодные игры, если честно. Уже не смешно. Come on, come on. Bitch, I would float at this moment. Короче, ребята, мы уже легли спать. Вот, я говорю тихо, потому что все ребята спят. Вот, мы поели, мы пожарили маршмеллоу на костре, было нереально круто. Вот, мы просто сидели, потом пошли в палатку к ребятам, там поиграли в разные игры, посмеялись, поговорили. Вот, нереально круто. Вот, на самом деле, я очень рад, что сюда поехал, потому что я уже почти 2 месяца никуда не выезжал с университета. Я просто учился, работал, что-то там делал. То есть, по сути, я существовал в 1 квадратном километре. И мне реально круто просто куда-то выехать, просто вот отключиться, поменять локацию. И вот, естественно, сидеть с природой. Хотя, на самом деле, я, честно говоря, не люблю вот эту природу. Вот, я человек города. Вот, но иногда, конечно, очень круто. Тем более, своя личная палатка, почему нет? Короче, завтра уже с вами встречусь. Давайте, пока. Bacon and eggs and waffles. Whatever you do, I don't Will you eat it? Or you said you don't normally eat breakfast. I don't know if you eat this. I'm okay. In this circumstance, Let me show you what it looks like. I don't care. I'll make you like 2 eggs, you know. Ну что, всем доброе утро, господи, ребят, это ночь, это было что-то с чем-то, я не мог заснуть, наверное, до 2 часов ночи, то есть мы разошлись где-то примерно в 9, вот, потому что мы все устали, и из-за того, что просто это что-то было с чем-то, то есть я реально спал посредине хора турецкого. Это какие-то совы между собой что-то там разговаривали. Я думал, там где-то вдали ослица рожает пятерню. А что-то кто-то орет, какие-то коровы, блин, какие-то белки, что-то падает. И самое интересное то, что при любом звуке я думал, что это медведь. То есть, извините меня, просто мы недавно посмотрели фильм Cocaine Bear. Посмотрите, очень увлекательно. Теперь для меня любой звук это медведь. Я уже жду его отовсюду. И плюс из-за того, что у меня матрас все-таки сдулся, который мне ребята дали, потому что там все равно была дырка. Я просто тупо, по сути, спал на земле. И моя спина, конечно, ну, от этого была не в восторге, мягко говоря, вот, поэтому, блин, ночь ставим дизлайк. Еще плюс я не помещался в палатку полностью, я немножко спал там в форме креветки. Ну ладно, короче, сейчас будем завтракать и уже куда-то выдвигаться. Да, ребята? I want to do this as well, can I? I'm gonna participate. I want to participate. Stop being warm. I participated, thank you. Кстати, ребята, самый интересный факт, который я еще вчера заметил, но почему-то вам до сих пор не сказал, вообще нету мошек. Вот, допустим, когда мы на Алтай ездим, мошек просто было куча. Прям без мата сложно сказать, насколько их было много, но их было очень много. Вот, здесь реально вообще никого. This is what real wilderness cooking looks like.
Короче, мы уже сейчас поели. Очень вкусный завтрак, такой прям американский. Сейчас собираемся, сейчас мы идем, господи, сейчас много куда. Водопады, какие-то сады. В магазин, наверное, еще заедем, еще куда-то. Может, даже на лодке поплаваем. Короче, сейчас будем решать. Вот, ну, а мы поехали. We're gonna fall off a big rock and die. Sounds like a good plan. Николай, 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 не смогу разлюбить твой лали-лалай, Коля. Короче, мы приехали в Сады Богов. Все, мы доехали. Нас выкинули, ребята поехали куда-то дальше. А мы сейчас будем изучать разные тропы. Тут их несколько, поэтому мы сейчас идем сначала, начинаем с одной. Примерно 30 минут. В общем, пошли. Просто посмотрите на эти камни, это что с чем-то. Хочется фоткать все. Ребят, это просто охеренно. Я честно не понимаю, как может настолько красиво быть. Главное не упасть, потому что высоко. И там дальше еще выше будет, поэтому это же цветочки. Cave? Where? Я не знаю, сколько раз вообще говорю, что это очень красиво, но тут нереально круто. Мы еще даже не дошли до самых главных номеров. Ребята, вы просто посмотрите! Я просто не могу. Я уже просто раз 16 сказал, если не больше. Ну это нереально красиво. Вы просто посмотрите. Короче, здесь, окажется, был какой-то океан, как я понял. Ребят, на камере не видно, но если так присмотреться, то такое ощущение, что мы где-то на этаже на 10-м. То есть, в принципе, очень страшно. То есть, ножка подкашивается, если честно. Такое уединение с природой, господи, мать природная. Но, слава богу, хоть ветерок, а то я в своем свитере уже весь впрел во всех возможных и невозможных местах. Чего не сделаешь этой фотографии, да? Я не знаю, что Мука. Ну наши уже здесь. Просто обоссаться и не встать. Посмотрите на скалы. Что-то магическое, правда. Вы знаете, самым гениальным решением в моей жизни было надеть свитер сюда, потому что сейчас... The temperature now is 84 Fahrenheit. Сейчас я переведу сколько это, но это, короче, очень много. У меня просто все мокрое. Ну, я терплю это ради этой красоты. Okay, guys, how do you like it? I loved it. It was beautiful. So cool. So scary. Ready for waterfalls. Ready for waterfalls? Yeah. Yeah! Не выдержал мой чехол таких нагрузок. Саша, извини. Короче, мы приехали в какую-то пещеру. Я вообще не знаю, это как-то рандомно получилось. Ну, это даже не пещера, просто какая-то разрезина. Наверное, так слово называется. Jump! I mean, I thought it's gonna be more something, like a cave. Oh, it's a ravine. Все, мы уже сейчас точно едем в Walmart. Я очень голодный. Сейчас куплю себе какую-нибудь американскую херню и буду ей наслаждаться.
пустые вешалки висят, странно. What's like the store everybody goes to? It depends on the region. What is it for you? Лента, it means like a ribbon. What about like Moscow? Мега. Mega. Это нормально, что я хочу такое? Как вообще дела? Нет? Потому что я уже не понимаю немного. Все в порядке вообще, нет? Я честно, я хочу все костюмы. Потому что Хэллоуин... В прошлом году Хэллоуин у меня так какого не было, потому что я купил только уши от зайца, в итоге потом их сдал, потому что никуда не пошел. А в этом году я хочу что-то интересное. Йоу. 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 Не удивляйтесь, если потом как-нибудь потом в сторис выйду в таком виде. Потому что я так их и планировал. Все, мы приехали в Макс Шмакнекс. Как в старые добрые. Finally. Нет, это невкусная точка, ребят. Это другое говно. Нормальные размерчики, да, ребят? Вот я им говорю, что вот это у нас плюс-минус был бы большой размер. Ну вот так вот максимум. Ну вот это, ну я не знаю, где нужно быть, чтобы такой размер получить. Все, сейчас мы наконец-таки уже точно едем на водопады. На лодке, я думаю, мы уже не поплаваем. Ну, кто залез. Вот, но на водопады точно съездим. Все и больше никого. Черт меня одно любил. Все и больше никого. Мы добрались до начала тропы для водопадов, это Джексон Фоллс. Вот. И надеюсь, что нас не украдут, не изнасилуют, клещи не покусают, потому что я не уверен вообще ни по какому пункту. Я понятия не имею, куда мы идем, но я просто иду по их указаниям. Из-за того, что сейчас уже темнеет, и темнеет здесь достаточно быстро, мы не знаем, как спуститься, мы идем, нету все спуска, вот поэтому как-то уже начинаем волноваться, что сейчас темнеет и все, да? Да. Я так и знал. Вот это спуск, чтобы вы понимали. Чуть-чуть. Нормально вообще? Честно, я уже не хочу идти на никакие водопады. Ну ладно. Хотя я суеты, вот и нашел себе суету на голову. Ребята, все, нас вывели. Это я ненавижу лес. Идите. Never in my life. I'm gonna do this again. Утро доброе. Ну, вот это, я считаю, можно назвать добрым утром, потому что я нормально поспал. Сейчас я надеюсь, что мы быстренько собираемся и отсюда, потому что я уже все. Морально я уже дома помылся и люк лежать в своей кровати, отдыхать от всего, что произошло вчера. Мне кажется, только от этой ситуации нужно еще в отпуск брать. В общем, мы нашли этот водопад, но мы были сверху. То есть вот видео, мы прям были на нем. Из-за того, что там очень высоко, спуск к нему очень долгий, потому что вот там постепенно как бы скалы спускаются. Там вот нужно идти, наверное, минут 30 вдоль этих скал, чтобы потом там спуститься и как бы как в каньон вот так пройти и идти обратно к нему еще 30 минут. На тот момент уже было часов 5:30. И я сразу им сказал, что уже, ребята, уже темнеет. Мы с вами, если мы так медленно идем только туда, обратно, вы прикиньте, в каньоне, то есть там еще меньше солнца. Я ему сказал же, ну давайте не будем натягивать СУ на глобус, а просто развернемся, пойдем домой, потому что мы не знаем, где этот водопад, мы не знаем, сколько идти дальше, а темнеет. И тут начинается самое интересное. Оказывается, у одной девочки у нас проблемы с сердцем, и у нее начинается приступ. Она идет, она уже вся белая,
а она начинает так глаза закрывать, и она просто начинает вот так вот полупадать. И я уже начинаю паниковать жестко, потому что понимаю, что даже если мы вот сейчас развернемся, пойдем обратно, она не залезет обратно. Вот сейчас я покажу, вот эта дорога, по которой мы шли вниз, это та же самая дорога наверх, поэтому я прекрасно понимал, что она не залезет туда, потому что дорога очень крутая, там прям нужно лазить по камням. И тут начинается вот, собственно, вся загвоздка. Там начинается развязка. Там была табличка, либо дорога наверх, либо идти обратно по той дороге, по которой мы, собственно, и пришли. Мы решаем подняться по вот этому спуску другому. Собственно, то, куда нам нужно было, но только с другой стороны. И там тоже тропа. Понимаете, на тот момент мне было не важно, что мы потеряемся. И это было не то, что не важно, это было не так важно, как тот факт, что мы встретим какого-нибудь животного, понимаете? Соответственно, медведя, волка, косулю. Нам сказали, что, может быть, мы могли встретить еще рысь. Ну, нормально, да? И тут мы осознали одну интересную вещь. Сейчас осень. И то есть, все вот эти туристические тропки, они завалены листьями, и ты их не видишь. В итоге мы шли, а все говорят, нет, нормально, сейчас выйдем, вот мне показывают, тут идти 20 минут, потом через 5 минут, о, сейчас 30 минут идти, ой, сейчас показывают, нет, сейчас 27, нет, сейчас уже 40 минут идти. У меня начинается жесткая паника, я начинаю вот так дышать, я уже думаю, все, я сейчас уже сам, вы меня сейчас самому нести будете. Я думаю, господи, сколько в жизни я еще всего не сделал, сколько не дочитал, сколько не доделал, сколько не досмеялся, думаю, ну это не должно быть. И факт, что последнее блюдо, которое мы сели, это было Макдональдс. Ну, то есть вы понимаете, что вообще, ну, не вариант помирать. Ну и, короче, мы уже дошли до такого момента, что мы такие, ну все, мы звоним в 911. Мы уже позвонили 911. So we've been lost in the middle of Shawnee National Forest in Illinois for about 2 hours. about an hour, 2 hours maybe. We followed a trail out of a ravine, and the trail just Disappeared. stopped. Нам вызвали пожарных, полицию, скорую помощь. И там просто людей, которые, собственно, работают в этой области. Нам сказали не двигаться. Мы их слышим. Все, мы начинаем двигаться в ту сторону. Там просто лес. То есть я себя очень сильно поранил ноги. Там просто через какие чаще пробирались. Там вот эти палки, паутины, все в лицо. Я думаю, уже все. Ребята, мы должны спастись. В итоге нас находят. Мы просто, я там всех поцеловываю, обнимаю. Говорю, ребята, спасибо большое. Короче, больше в кемпинг мы не ездим. Все хорошо. Сейчас мы уже собираемся. Я, наверное, снимать это уже не буду. Закончу влог здесь, потому что я уже устал, если честно. Вот. Спасибо, что смотрели.